Буквально несколько минут назад стали известны трагические новости из мира российского шоу-бизнеса и чрезвычайные новости о антикоррупционном комитете Никиты Михалкова. Команда Никиты Сергеевича Михалкова, которая совсем недавно отпраздновала свой первый юбилей, ведет непримиримую борьбу с преступными элементами российского шоу-бизнеса и высших эшелонов власти. Уже более чем в 100 городах Российской Федерации открыты филиалы антикоррупционного комитета, а за все время работы организации было конфисковано более 10 миллиардов рублей у преступных элементов российского шоу-бизнеса и высших эшелонов власти. Данные финансовые средства пошли на увеличение золотого запаса Российской Федерации, улучшение инфраструктуры государства, улучшение социального уровня жизни россиян, пенсионеров Российской Федерации, увеличение социальных пособий для семей участников спецопераций, малоимущих и многодетных семей. Доблестная команда Никиты Сергеевича Михалкова, которая совсем недавно получила пополнение в лице министра обороны Российской Федерации Андрея Белоусова и начальника Следственного комитета товарища Бастрыкина, совершила более 200 арестов среди преступных элементов российского шоу-бизнеса и незаконных представителей высших эшелонов власти, депутатов, министров и других чиновников. На данный момент, благодаря продуктивной работе организации по борьбе с преступностью и коррупцией во главе с Никитой Михалковым, в следственных изоляторах города Москвы и Санкт-Петербурга находится несколько десятков представителей высших эшелонов власти и преступных элементов российского шоу-бизнеса, которые совершили тяжкие деяния и другие правонарушения. Однако один из таких арестов закончился трагически. Несколько дней назад был взят под стражу и помещен в следственный изолятор города Москвы бывший министр обороны Российской Федерации Сергей Шойгу. Сергей Шойгу, который обвинялся в поставке некачественного оборудования в зону спецоперации, в получении крупных денежных взяток, в незаконной коммерческой деятельности на территории России и ближнего зарубежья, оказался в следственном изоляторе вместе с своим бывшим заместителем Тимуром Ивановым, а также другими представителями своей семьи. В женском следственном изоляторе оказалась дочь Сергея Шойгу Ксения Шойгу, а в мужском следственном изоляторе зять Сергея Шойгу, известный блогер и спортсмен Алексей Столяров. К слову сказать, что два преступных представителя семьи Сергея Шойгу, его сыновья, младший сын известный спортсмен Даниил Шойгу и известный московский бизнесмен Сергей Шойгу уже понесли заслуженное наказание. Они трагически погибли несколько месяцев назад. Даниил Шойгу погиб в результате побега из следственного изолятора, а Сергей Шойгу скончался в своей московской квартире при весьма странных обстоятельствах. Ну а накануне вечером в московском суде произошла трагедия и с бывшим министром обороны Российской Федерации Сергеем Шойгу. Вчера в Басманном суде города Москвы состоялось первое судебное заседание по делу о бывшем министре обороны Российской Федерации Сергее Шойгу. На заседании присутствовали пострадавшие, а также члены антикоррупционного комитета и его руководство Никита Сергеевич Михалков и начальник Следственного комитета товарищ Бастрыкин. Сергей Шойгу, находясь в зале судебного заседания, сильно нервничал. На бывшего министра обороны Российской Федерации были направлены десятки глаз членов семей участников спецоперации, которые пострадали в результате катастрофических ошибок Сергея Шойгу. Бывший министр обороны Российской Федерации Сергей Шойгу попытался оправдаться за свои ошибки и просчеты и попросить прощения у пострадавших. Однако речь Сергея Шойгу была заглушена криком и свистом. Внезапно Сергей Кужугетович схватился за сердце и рухнул на пол судебного зала.
Подоспевшие врачи определили трагический финал. Инфаркт миокарда. Сергей Кужугетович Шойгу в критическом состоянии был госпитализирован в центральную больницу города Москвы. Состояние бывшего министра обороны Российской Федерации диагностируется как крайне тяжелое. Однако, несмотря на трагическую ситуацию, руководство антикоррупционного комитета в лице Никиты Михалкова и товарища Бастрыкина заявило, что в случае выздоровления Сергея Шойгу уголовное дело в отношении бывшего министра обороны Российской Федерации продолжится, и судебное заседание начнется снова. Напомним, что Сергею Шойгу за все его преступные деяния грозит в общей сложности 15 лет лишения свободы. Уважаемые зрители, если вы желаете выздоровления членам комитета и поддерживаете их деятельность, то можете поставить лайк под видео и написать поддерживающий комментарий.